завершен ваш объект, все выполнено. Скажите, пожалуйста, Андрей, что вы скажете о нашей компании, о произведенных работах, ну, в целом, так, в общем, может быть, какие-то замечания, пожелания? Ну, вообще, мне очень понравилось работать с этой компанией первый раз. Вот, по организации понравилось. У нас, по моему опыту работы со строителями, всегда сроки, ну вот, назначенные сроки нужно удваивать. Ну, это жизнь. А вот я помню, когда Павел первый раз к нам приехал, сказал месяц. Вот этот месяц, даже чуть меньше получилось, вот он был выигран. Несмотря на то, что у нас 2 дня мы как бы потеряли из-за того, что у нас пол кривой, надо было материалы довозить, не производились работы, еще один день ушел. Вот. Но тем не менее, вот 3,5 недели они были выиграны. Вот. Бригада хорошая, понравилась, очень такие доброжелательные люди. Они, ну, во-первых, делали все, что мы вот, как бы, обсуждали. При необходимости ездили и за какими-то мелочами, там что-то не хватало, тоже для буквально без всяких вопросов. Ну, честно говоря, понравилось. Вот. Очень понравилась, конечно, декоративная штукатурка. Потому что у нас первый был уход с балконом немножко. Мы с цветом не угадали, а вот здесь вот угадали. И вот когда Павел Новиков делал штукатурку, когда он сказал, все, приходите, смотрите, было, конечно, очень хорошо, приятно. И вот и сейчас. Вообще очень довольны ремонтом. И я надеюсь, будем работать дальше, потому что у нас он дальше. Да, фронт еще впереди у нас. Да, поэтому. Вот. Ну и доброжелательность людей, с которыми я контактировал на фильме, с прорабом Андреем, с бригадой рабочих, вот, она, конечно, очень хорошо сказалась и на настроении, и на, я думаю, на самих работах, потому что все было как-то очень так в хорошем, тесном контакте. В общем, нам понравилось. Будем надеяться, что... Насколько рекомендуете нас? Вы знаете, я вас уже рекомендовал. Ну, правда, я не знаю, насколько это справедливо, если можно так сказать, потому что ну, сотрудникам своим, вот я вот рассказывал, как нам сделали стекление балкона, вот, порекомендовал еще 3 минимум человекам, а сейчас я буду надеяться, что буду рекомендовать и больше. Потому что я уже вижу своими глазами результат работы помимо вот, балкона. Я надеюсь, что мы всю квартиру сделаем с помощью Академии ремонта, которая представляет сейчас Павел. Спасибо, Андрей, за теплые слова. Вам большое за приятного тут времяпровождения, жизни. Всего доброго. До свидания. Спасибо вам. Смотрите наш канал, подписывайтесь, ставьте лайки. Всего доброго.